Это еще не полный вариант дома. Будем его украшать, делать всякий разный декор снаружи, снутри, чтобы было красиво. Так, вот глина. Я думаю, туда выпать. Так. Так. Нет, тут нельзя набрать воздух. Черт. Блин. Не успел. Как так? Вторая смерть. Уже. Я знаю, какой-то есть там мод, типа, или команда, то, что можно жить только одной жизнью на сервере этом. То есть ты загрузил сервер, то есть установил. Вот. И получается, когда ты умираешь, все, у тебя этот мир удаляется, и типа ты больше не можешь на нем выживать. Такая фигня. Блин, мне теперь плавать все эти мои вещи искать. Да уж, конечно, неудобно. Может, дальше что-то было? Нет. На дне мои грибы валяются. Так, ну, вроде как все собрал. Опять инвентарь весь кверху дном. Опять его надо поворачивать к лесу задом, ко мне передом. Ну это так, типа, условно. Сюда. Набираем воздух. Заплыв. О, можно набирать воздух вот так. Прикольно. Ай, меня уносит. Черт. Я думаю, то, что такого количества, в принципе, для камина хватит. Не знаю, точно это или нет, но мы сейчас попробуем. Так, уголь у нас уже в печке, загружаем. Ну а пока что пойдем в шахту. Так, что у нас там по факелам? Блин, факелов нет. Придется взять 3 уголька и, в общем, сделать факел. Да. Так, все отлично. Пошли. Один факел здесь. Нет, другой факел нам здесь не надо. Поехали.
Короче, я нашел подземный источник. Это прикольно. Еще нашли 6 железа. Тоже отлично. Так вот. Спускаться туда или нет? Слышу там враждебных монстров. То есть там зомби, крипера. Мы сейчас сделаем удобный подъем. Ух ты, прикольно. Воздух. Вниз. Так и все, и здесь больше ничего нет. Печально. Здесь только уголь. Ой, ё-моё, как он тяжело добывается. Это точно уголь? Блин, я сейчас задохнусь. Быстрее! Чёрт. Что это? Стел? Что? Это, короче, если что, мод мне специально установлен на всякие разные руды. Без понятия, что это за руда. Шел какой-то. Что это может означать? Так, неважно. Нам надо дальше копать. Да. Сейчас тогда поставим блоки, чтобы здесь не упасть. Так, и пойдем. Еще железо прикольно. Так, все, ну я думаю, нам этого хватит. В принципе, 14 железа это много. Так заделаем все здесь, чтобы можно было подняться. И взбираемся наверх. Вылазим из нашей шахты. Так, сколько у нас тут уже переплавила печка? Нормально. Добавляем еще. И сейчас возьмем несколько штучек, которые у нас переплавились в печке. Сделаем из них кирпичи. И начнем делать уже основание печки. Получается, блин. Ладно, сейчас скрафтим еще одну печку, чтобы у нас переплавлялась быстрее. Я просто сейчас один уголек отсюда возьму, поставлю сюда и несколько камешков пока что здесь уберем. Несколько дощечек, так как техника безопасности, все такое. Я, конечно, понимаю, что это Майнкрафт, и здесь ничего не загорится, но все-таки, чтобы был какой-никакой декор, сделаем вот так. И начнем уже делать окантовочку нашего камина. Я думаю, то, что здесь вот так не надо, здесь уже будет на сужение идти. Или прям под самый верх сделать. Да не надо. Так. Стоп. Мне показалось, ладно. Бывает.
Блин, весь инвентарь забит. Сейчас надо сделать сундук тогда. Так, где сундук? Получается, сундук. Мы сундук разместим вот здесь. Правильно, складем или сложим? В общем, положим сюда все свои вещи. Все вещи, которые нам сейчас не нужны. Пускай они лежат здесь. Печечка. Так. Нормально. Делаем еще кирпичи. Делаем порожки. Вот так вот. Как раз прям идеально. Получается, вот тут у нас будет перегородочка. Из полублока. Да, хотя бы еще один кирпичик есть. Так, все отлично. Крафтим теперь полублок. Не знаю, конечно, зачем нам столько надо. Он все-таки меня нашел. Сейчас ударит, смотрите. Нет? Что, серьезно, что ли? А почему они в дверь тогда просто стоят? Я не понимаю, это так специально, что ли, в моде сделано, или как? Ну, если специально, то это прикольно, в принципе. Вам не кажется, что я слишком много говорю слов, в принципе? По-моему, вот мне точно кажется. А прям даже не кажется, а прям точно слышится, видится и все тому подобное. Надо, короче, перестать повторять такие слова. Ладно. Мне бы сейчас полублоки сделать кирпичнее. Такую классную штуку сейчас придумал. Блин. Не так долго плавится. Ладно, подождем. Так, все, 6 кирпичей у нас есть. Получается, сейчас крафтим ступенечки. Так. Правильный угол подобрать.
Черт. Как бы подобрать-то правильный угол. Никак не получается. Ладно, придется разобрать полпечки. Сделать вот так. Да блин. Я немного дуралей. Можно было вот так сделать. И добавить еще вот так вот. Идеально. Замечательно прям. Закрываем. А вот тут типа, ну, чтобы ставить что-то горячее. Ну, пускай. Вот так вот будет. Ставим костер. Прежде который надо сделать. Слушай, свали отсюда, пожалуйста. Молодец. Так. Ну, ситуация так себе у вас, конечно. Я к вам не полезу. Решайте сами свои проблемы. Черт. Вот тебе. Надо в печке еще один уголь сделать. У нас уголь закончился. Поэтому сейчас одну доску вот так переплавим. Вернее, одно бревно. Получится у нас древесный уголь. И сейчас уже мы сможем сделать себе костер. Так вот. Так. Все, костер готов. Отлично. Ставим. Вот так. Прекрасно. Такой у нас камин получился. Неплохой. Так. А из оставшихся кирпичей, получается, пойдем сделаем дымоход. Ну, по крайней мере, начнем его делать. Так, получается, где у нас труба? Здесь идет. По-моему, да, здесь. Да, вот она. Нормально. Блин, вот я не знаю. Ладно, мы тогда сделаем вот так вот. Ну, типа, как бы... Ладно.
В общем, вот такой у нас получился камин. Ладно, неважно. Такой у нас получился камин. Всем, кто смотрел это видео, огромное спасибо. Ставьте лайк. На этом это видео подходит к концу. Всем удачи и всем пока.